Так, очередное препятствие при помощи снятия выжимного подшипника. Выжимной подшипник не слазит вообще. По одной простой причине. Давай подержу. Подержи, пожалуйста. По одной простой причине. Что вот этот вал, шток, он называемый вилкой, да, который на сцеплении стоит, он просто-напросто не ходит. Я не знаю, как человек включал передачу, вал просто не ходит. Нет, он ходит, конечно, при помощи специального инструмента. Да, вот тут Александр подсказывает. Это монтажка такая, и она очень хорошо Сюда вилку привел. Очень хорошо На, Александр, тебе с руки будет, а я буду подсвечивать. Так вот, специально обученный инструмент. Берем, делаем вот так. Да, и он еле-еле только идет. Непонятно, как вообще человек умудрялся. Так самое интересное, что он обратно уже даже не заходит. Да, он не вставляется. Нет, он заходит из-под молотка, конечно. Тут есть специнструмент такой. Да, вот это специнструмент. Вот, специнструмент. Но мы его юзать не будем сегодня. Да, сегодня как-то нет желания. Хорошо, все равно это будем обслуживать, направляющие. Это, скорее всего, будем чистить, смазывать. Что там, посмотрим втулки в каком состоянии. Полная разборка, короче. Да, здесь будет дефектовка автомобиля. Пробег я не помню там сколько на нем. Вот, попозже маленько скажу, сколько будет пробег, какой у него пробег и что вообще произошло. Была проблема у нас со стартером. Мы не могли его снять по одной простой причине, потому что стартер, который прикручивается у нас вот к этой вот штуке, вот, если будет видно так удобненько, я покажу. Да, вот. Сейчас фокус поймает. О, Саш. Посвети туда дальше. А лучше с той стороны маленько. С той стороны я подойду. Ну и что, видно? Отлично. Мы видим, что резьба практически отсутствует. Это связано с тем, что данный стартер, который мы пытались снять, был закручен просто-напросто не по резьбе. Вот. А самое обидное, что этот болт находился в труднодоступном месте. Да, возле мотора. Да, его очень тяжело. Ну, понимаете, да, это самый верхний болт втягивающего, который стоит. Вот. Очень тяжело его было. Где он находится? Где находится? Он находится наверху, на самом втягивающем. Вот тут, верхняя часть. Верхняя часть втягивающего. То бишь, он там находится. Он находится вот здесь, если вы видите. Вот тут. Вот такая дела. Чтобы до тут добраться, пришлось измудрить нам данное чудесное приспособление. Благо, есть ключи. Один удлинитель. Потом он проходит через между блоком и генератором. Вон он там. Вон его. Плохо, конечно, видно, но видно. И выходит он у нас вот отсюда. С другим удлинителем через карданчик. Плюс удлинитель, плюс большая мега-трещотка. И вот таким вот макаром мы его оттуда выкрутили. Будем устанавливать резьбу. Не знаю, посмотрим. Может быть, поставим десятку, но мое мнение такое, что нет. Самое главное, чтобы болт выдержал. Посмотрим. Посмотрим, что дальше будет. Попробуем прогнать. На крайний случай я ее запаяю аргоном. Сделаем отверстие, сделаем резьбу. Установим обратно направляющие. И будет все в ажуре.
Вот, как бы вот так, на этот взгляд. Все, спасибо.